Ты помнишь дачу и качели между двух высоких тополей? Как мы взлетали и немели, и, удержавшись, еле-еле смеялись. Потом сидели в уютной комнате твоей. Был час, когда река с луною заводит стройный разговор. Когда раздумывать не стоит, и виснут вишни за забор. Здесь, ни о чем не беспокоясь, торжествовала старина. Сквозь лес мигнет огнями поезд. Гудок. И снова тишина. На дачку едешь на удачку. Друзья смеялись надо мной. Я был влюблен в одну чудачку и бредил дачей и луной. Там пахло бабушкой и мамой. Жила приличная семья. И я твердил друзьям упрямо, что в этом счастье вижу я, не понимая, что влюбился не в девушку, а в тишину, в цветок, который распустился, встречая летнюю луну. Здесь, ни о чем не беспокоясь, любили кушать и читать, а я опаздывал на поезд и оставался ночевать. Я был влюблен в печальный рокот деревьев, скованных луной в шум поезда неподалеку. И в девушку. Само собой.